Вот так вот, значит, да? Работа стоит, а вы мало того, что прохлаждаетесь, так еще и пьете на рабочем месте. Ну, начальник, Саныча жена бросила. И что? Вот если меня жена бросит, что мне здесь, пить с вами сидеть? Начальник, ну не расстраивайся. Ну с кем не бывает. Люблю ее.